Всем привет! Друзья мои, перед началом видео послушайте, пожалуйста, небольшое объявление. Теперь мои стримы будут проходить на моем канале Света Фортуна Лайф. Ссылку на этот канал я оставлю в описании, так что все, кто хочет пообщаться со мной вживую, подписывайтесь. Иногда не так и просто найти подходящее место для пристанища в лесу. Уж как порой ходишь, ищешь. Вроде бы даже что-то находишь, а все не то, все на душу не ложится. В одном месте неуютно да некомфортно, в другом недостаточно дров, чтобы развести костер, в третьем месте вообще нападает беспричинный страх и даже панический ужас. Поэтому место для пристанища я выбираю особенно тщательно. Я останавливаюсь и осматриваюсь вокруг и стараюсь прочувствовать свои ощущения и восприятие данного места. Какая у него аура, какая энергетика, какие чувства во мне оно вызывает. Мне хорошо здесь, комфортно, уютно, спокойно? Если да, то я остаюсь здесь. Бросаю свои вещи и начинаю осматривать близлежащее пространство на предмет дров. Ведь мне надо развести огонь. Сегодня морозно и холодно. Сегодня почти зима. И мы с собачонком выбрались на природу, чтобы насладиться этим прекрасным воздухом, чтобы поесть пищу на костре, чтобы развести огонь, чтобы почувствовать все прелести леса, зимнего леса. Ну что же, друзья мои, самое главное — это развести костер. Когда в лесу холодно, это главное — развести костер. Так, береста сухенькая. Сейчас. Надеюсь, это дело у меня пойдет. Сейчас. Так. Палочки тонко нарезанные. Листья сейчас уже не пойдут, потому что листья все в снегу, все сырые. Надо что-то сухенькое. Стреляют, как всегда. Слышна стрельба в разных местах. Охотники. Хорошо. Так. Сначала берем палочки помельче. Потому что самое главное, чтобы это все горело. Так что берем самое-самое маленькое, самое сухонькое. Самое хорошо горящее. Так, зажигалка. Чтобы не потерять зажигалку, у карман ложим. Инструкция. Инструкция. Горит хоть камера-то? Горит. Блин, солнце в лицо. Ничего не видно. Ничего не видно. Так. Вот так. Гори, давай, гори. Давай, не выпендривайся, гори. Не выпендривайся. Давай, чтобы все четко было. Где еще кора? Где-то еще кора у меня была. Блин, а где она? Собака моя тут рыла. Собачонок нарыл и кору куда-то утащил. Он с ней игрался, кстати. Бегал, игрался. Так, ну что. Теперь идет тяжелая альтерерия. Ой, нет, я не так сказала. Альтерерия. Нет, подождите. Тоже не так сказала. Альтерерия. Блин, а что это я кору-то прям так вот... Ай, блин, горячо. Так, давай-ка. Гори. На тебе вкусную палочку. Что-то посухи у нас есть. Ложим самое сухое. Ложим самое сухое. Так, чтобы вам было видно. Вот так. Ложим самое сухое. Ой, слушайте, такой запах.
Эти щепки, от какого же дерева я эти щепки добыла? Слушай, я уже даже не помню, что же это за дерево такое? Короче, повалены такие деревья. Наверное, дуб, что ли? Скорее всего, это был дуб. Такой запах. Угу! Угу! Давай, давай. Давай, гори, мой хороший. Гори, гори. Гори, смотри, какие вкусные палочки у тебя там. Давай, наяривай. Давай-ка, мой хороший, давай. О, гори, гори. Молодец. Так, пока выключу, а то сейчас всю батарейку опять убью, наверное. Ну вот и разгорелся мой костерок. Дымовуха, тепло. Даже, можно сказать, жарко. Собачонок сидит, уже кушанье ждет. Ну и давайте посмотрим, что я взяла сегодня с собой. Само собой, фляжечку, бутылочку с водой, потому что я буду варить сегодня суп. Картошечку, морковочку, лук, 2 крылышка, мед, чай, соль. Деревянная ложка. Кто помнит, тот помнит. Буду готовить. Ну вот, друзья мои, супчик мой уже готов. Сейчас я его буду снимать. Немножечко остынет и буду кушать. Ох, и хорошо, друзья мои. Правда, солнце все ближе и ближе к горизонту. Скоро оно уже сядет совсем. Так что мне надо поскорее кушать. Поскорее кушать, дабы не идти в темноте домой. Потому что что-то мне не очень хочется в темноте кувыркаться, потому что дорога сейчас не очень хорошая. Была оттепель, и все это попримерзло. Дорога ледяная, идешь, кувыркаешься, равновесие держишь с трудом. Несколько раз я наворачивалась, так что еще при свете дня это более-менее. Но когда в темноте, ах, как хорошо. Друзья мои, это вообще это самый кайф. Когда кругом холодно, вот с этой стороны вот тут прямо морозно, холодно, ножка мерзнет, а вот этой ножке тепло, потому что эта ножка ближе к костру. Ладно, поменьше слов. Теперь начну, как говорится, попробую свое блюдо. Что же это у меня такое получилось сегодня? Что это за супчик такой? Горяченький. Ой, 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 блин. Как это вкусно. Как это вкусно. Собачонок сидит, смотрит, медитирует. Нет, не медитирует, гипнотизирует меня, чтобы я ему тоже дала супчика. И курятинки. Сейчас все будет, собачонок, сейчас все будет. Во. Друзья мои, так что попробуйте заготовить такой супчик, незамысловатый. Картошка, морковка, лук, крылышки, бедрышки, ну у кого что, да. Какая-нибудь курятинка. И это получается просто божественно. Такая вкуснотища, боже мой. Класс. Суп съеден, и вот уже поставлен котелочек на огонь. И слышно даже характерное шипение. Ну что же, друзья мои, вот и чай мой закипел. Как вы видите, стоит, заваривается в котелочке. Я хотела сказать одно очень важное замечание. Конечно, я уже говорила вам об этом раньше, но я скажу вам еще, кто не слышал. Если вы хотите покушать на самом деле вкусной пищи, то ее надо кушать именно зимой. И обязательно готовить на костре. Ни летом, ни осенью, ни весной настолько вкусной пищи быть не может. Вот честно. Когда мороз, когда снег, когда холодно, когда воздух настолько пропитан низкими температурами, если можно так выразиться, настолько сразу вкусовые рецепторы обостряются до невозможности. Ой, что, подождите, стойте, трава горит. Точнее, не трава, а листья. За этим надо следить, я слежу. Так вот, друзья мои, я вас всех призываю к тому, чтобы пойти в зимний лес. Изготовить себе что-нибудь вкусное. Вот честно, я не ожидала, я уже забыла. И первый раз я выхожу, в этом году я выхожу первый раз вот зимой, да,
первый раз зимой я именно выхожу и готовлю. Готовлю на костре. И я уже забыла, что это такое. И сегодня я это вспомнила. Я такого вкусного супа, ну мне такого вкусного супа я вообще никогда в жизни не ела. Вот такое маленькое замечание. Не буду сильно давать подробности, ну что же. А сейчас я буду пить чай с медом. Ну что же, друзья мои, вот и заварился мой чаек. Надеюсь, моя задница не загорится. Ой, вот он медик. Вкусный медик. Ой, какое красивое солнце. Друзья мои, все, оно уже вот так вот прилипшее уже к горизонту солнце. Да, оно уже частично уже там. Все. Так, пьем быстро чай. Быстро, но с наслаждением. Ох, горячий. Ой, чефир вообще. Чефирюга. Чефирюга. Ладно, так. Ой, что тут там в рюкзаке у меня лежит? Шишечка какая-то. А, я не сказала, что я забыла сегодня подпопник. Подпопник я сегодня забыла. Думала, что ничего уже я никогда забывать не буду, но оказалось, придя в лес, что я забыла подпопник. И хорошо, что у меня есть рюкзак, что я могу вот так вот взять, на него сесть прекрасно и сидеть. И все комфортно, все хорошо. Ой. Ой. Какая вкуснятина. Друзья мои, у меня такое чувство, что я никогда в жизни не ела такого супа. И никогда в жизни не ела такого меда. Вот что морозный воздух делает, друзья мои. И никогда в жизни не пила такого чая. Что и требовалось доказать. Но я, в принципе, не сомневалась. Как хорошо. Как хорошо. Мне кажется, что я уже много-много лет не была в лесу. Никогда вообще в жизни так вкусно я не ела. Ох, какая вкуснота. Ну что же, друзья мои, вот такая вылазка у меня получилась на природу. Вот такой суп у меня получился. Ой, чем-то пахнет. Пахнет моими штанами или рюкзаком уже. Так что я быстрее заканчиваю свою съемку. Ой, надо же. Запах какой. Что это? Не пойму я. Не знаю. Надеюсь, не волосами моими пахнет. Да вроде нет. Ладно, все, друзья мои, заканчиваю. Подписывайтесь на канал, чтобы не пропустить мои новые видео. И всем пока-пока, до новых встреч, ваша Света. Все, убегаю от костра. Потому что, блин, что-то уже пахнет тут вовсю. Ой, блин, вообще.